Следующий вопрос. Хукму ташмит аль-атис ва радди салям. Каково постановление сказать человеку, который чихнул около тебя и сказал альхамдулилля, сказать ему архамукаллах во время худбы? А также каково постановление вернуть салям? Если ты сидел в мечети, слушал худбу, и один к тебе подсел и сказал саламу алейкум, нужно ли ему ответить или нет? Или если около тебя кто-то чихнул, нужно ли ему сказать архамукаллах или нет? В этом вопросе несколько мнений. Аль-Каулю аль-Ауаль, первое мнение аль-Джаваз, то, что делать такое разрешено. И это мнение Хасан аль-Басри, Аш-Шааби, Нахай, Аль-Хакама, Катады, Суфьяна Саури, Исхака и имама Ахмада в одном из риваятов от него, некоторых шафиитов. Вазалика ли уджуб ар-рад. Сказали, потому что отвечать на салям, а также делать ташмит аль-атис, то есть говорить архамукаллах чихающими, является обязательным. Хуа махсусун мин аль-инсат. Поэтому это исключается из чего? Из приказа или запрета, из приказа на молчание. Аль-Каулю Сани, второе мнение, Адам Джаваз Залика, то, что это является запретным. И это мнение Ата, а также Малика, Аля-Узаи, Ханафитов, имама Ахмада в одном из риваятов от него, некоторых шафиитов, и они в довод «Усадалю би'умума хадис аль-амр биль-инсат ва адам аль-калям». И в довод использовали общие хадисы о том, что необходимо молчать и запрещено разговаривать. Аль-Каулю Салис, третье мнение в вопросе, «Яхруму аляман ясмау аль-худба, ва юбах ар-рад аляман кана ба'iдан ла ясма». Запрещено это делать тому, кто слышит худбу. А тот, который сидит далеко и не слышит худбу, или является глухим, не слышит худбу, ему это делать разрешено. Но обычно глухой человек и саляма не услышит, так или нет? Имеется в виду, сидит далеко, не слышит имама, и если ему дали салям, он может дать салям. Это третье мнение. Ваукауль Ахмад фиривай, это мнение имама Ахмада в одном из риваятов от него. Вахтараха ба'ду асхабихи. И это мнение выбрали некоторые из ханбалитов. То есть, смотри, у имама Ахмада три мнения перечислили, все три мнения являются мнениями имама Ахмада, так или нет? Аль-Каулю раби. И как такого много? Постоянно практически в любом вопросе, когда мы читаем, говорим в этом вопросе два мнения. Первое мнение перечисляем, говорим, это мнение имама Ахмада в одном из риваятов от него. Второе мнение читаем, говорим, это второе мнение имама Ахмада. И почти в каждом вопросе у имама Ахмада больше, чем одно мнение. Иногда по три, иногда по четыре мнения в одном вопросе. Аль-Каулю раби, четвертое мнение, ля яджуз радду салям. То, что отвечать на салям является неразрешенным. Ва яджуз ташмит аль-атис. Но говорить ярхамукаллах чихающему разрешено. Ваукауль ба'ду шафи'ия. И это мнение некоторых шафиитов. На чем они основывали такое разделение? Вазалика лианна лади саллама кана ямбаги лаху ан ла юсаллим. Потому что тот, который дал тебе салям во время худбы, не должен был тебе давать саляма, так или нет? Поэтому он заслуживает того, чтобы ему не ответили. Так? Фалям ястахик ар-рад. Нам. Бихиляф аль-атис. Но в противоречие тому, кто чихнул. Фаинна залика амрун галибун али. Потому что этого он не мог сдержать. И чихнул не по своей воле. Потом сказал альхамдулилля, то ты должен сказать ему архамукаллах. Понятно или нет? На каком основании произошло разделение у приверженцев четвертого мнения? Каля Абу Абдилля вафахауллах, говорит шейх Мухаммад Хизам, ар-раджих валь-каулю сани. Правильным в этом вопросе является мнение второе. То, что отвечать на салям, а также говорить архамукаллах чихнувшему во время пятничной проповеди не разрешено. Поманкана ля ясмау худба, что касается человека, который не слышит худбу, фарадда кама каля Ахмад, фаля баса алей иншаллах. И если он вернет салям, как об этом сказал имам Ахмад, то тоже нет ничего страшного, иншаллах, Аллах. Потому что третье мнение, в принципе, не противоречит чему? Второму мнению. Так или нет? Потому что мы говорили, если человек худбу не слышит, может делать зикр, может делать поминание Всевышнего Аллаха, а возвратить салям входит в общий смысл поминания Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. Таиб. Почему, в чем разница, почему мы сказали, что можно делать салават за пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, во время худбы, а возвращать салям или говорить чихающему архамукаллах не разрешено? Почему мы так разделили? Хотя в контексте и то приходит в обязательном порядке, так или нет? Приказано и то, и другое, и это. Почему? Потому что когда ты делаешь салават, ты разговариваешь сам с собой, так или нет? То есть не обращаешься к посторонним. А в данном случае ты уже обращаешься к посторонним. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Ман кали ли ахихи ансит, валь имаму яхтубу факад лага». Кто скажет своему другу или своему соседу по худбе, так или нет, скажет «замолчи», то есть произнесет слова, обратиться к нему обращением, тот, что аннулировал свою награду за джума, если имам в это время делает худбу. Поэтому сказали, что обращение к людям запрещается, но произносить салават разрешается, и более того, является обязательным, так как это что? Не является разговором с посторонними людьми. Следующий вопрос.
хутбы, а возвращать салям или говорить чихающим «Ярхамукаллах» не разрешено. Почему мы так разделили? Хотя в контексте и то приходит в обязательном порядке, так или нет? Приказано и то, и другое, и это. Почему? Потому что когда ты делаешь салават, ты разговариваешь сам с собой, так или нет? То есть не обращаешься к посторонним. А в данном случае ты уже обращаешься к посторонним. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман кали ли ахихи ансит, валь имаму яхтубу факад лага». Кто скажет своему другу или своему соседу по хутбе, так или нет, скажет «замолчи», то есть произнесет слова, обратиться к нему обращением, тот, что аннулировал свою награду за джума, если имам в это время делает хутбу. Поэтому сказали, что обращение к людям запрещается, но произносить салават разрешается, и более того является обязательным, так как это не является разговором с посторонними людьми. Следующий вопрос. Произносить салават разрешается, и более того является обязательным, так как это не является разговором с посторонними людьми. Следующий вопрос.